Природа — это счастье. Летний лес созерцать — это счастье. В говно только, блин, наступил. Как в анекдоте. Вчера в говно, сегодня в партию. Просто анекдот такой. Всем желаю здоровья. Вот. Поменьше говна в жизни. Побольше счастья. Вот такой экспромт. Могу себе позволить, я любитель. К тому же не обязательно прав. Мое мнение не обязательно правильное.